Доброго ранку, Миколаїв! З вами Сергій Натенко на радіо Миколаїв 92 fm Не буду довго затягувати, скажу, що у нас сьогодні будуть гісті, про які будемо говорити про спорт. Про який спорт? Про шахматно шашковий спорт. Ось так. а? Не? Не чекало, так? Є про що говорити, про... тому що нашій шахматно шашковій школі виділили з бюджету 8 мільйонів гривень. Це багато, це дуже багато, я вам скажу. І. Про те, як ці гроші надходять, як їх контролюють і на що вони підуть. Тому прямо зараз з нами директор Миколаївської обласної шахової школи Хамзін Руслан Абузарович і віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Горощенко Дмитро Володимирович. Дмитро Руслан вітає. Доброго ранку. Добрий. Добрий. Нарешті ми з вами зустрілися. Скільки ми цю зустріч відкладали, відкладали, або там то машина зламається, то ще графік. Все, ми зустрілися. Нарешті це сталося. Я радий, чому радий? Тому що. Така є новина, що в шахматній школі Миколаєві виділила держава 8 мільйонів гривень. Знову ж таки, нагадаю, 8 мільйонів гривень це багато, це достатньо. Е і цікаво почути від вас саме, як ви отримали ці гроші, що, що ви робили для цього. Може, якісь звернення були, якісь листи, бо зараз е шахова школа, вона, скажімо так, не на тому рівні, якому хотілось би, щоб діти там займались. Не... можно можно она может быть и краще можно так сказать да мы эти грошечки выделились может ну, до вас за метро я отвечу она не на том уровне которым должна быть действительно вы правильно сказали потому что те результаты которые показывают наши дети и те турниры уровень тех турниров которые принимает наша шахматная школа на фалеевской 1 а а это финалы чемпионатов Украины по 200 детей со всей страны приезжают знакомятся с нашим городом это десятилетние дети и что они видят они видят ну, разрушенный в некотором роде э, наш шахматный клуб, э, дырки в паркетах, э, не в соответствующем состоянии туалеты и так дальше. Поэтому, конечно, для нас это, э, для всех шахматистов такая вот была боль. Мы обращались с этой болью неоднократно к нашим мальчикам. А скикикироки, вот все. Обили, ну, последний ремонт э, был у нас в 2008 году. И вот, сейчас, забыл за ремонт. Э, ну, назовем его. Точечный, да. косметичный. Да, косметический. А здесь, конечно, депутатский корпус, руководители области нам такой преподнесли подарок к Новому году проголосовали на 2017 год в капитальный ремонт в нашей областной дюш по шахматам. И то, что там планируется, нас с Русланом Бузаровичем, конечно, радует. Дай бог, знаете, как, чтобы не сглазить ничего, не это, но... Э... Да все, ну уже ж... да. все пообещал официально, куда же? Ну, это, знаешь, в традиции <связать> подождать, когда оно уже будет. Ну, конечно, планируется там и увеличение количества туалетов, и дополнительный зал, и паркет, соответствующие Освещение, потому что угу. есть темные участки, знаете, в шахматы играть, когда свет не падает на доску. Ой, Т каска просто да, угу. тяжело. побачения, гарнизир. Ну где-то так. Поэтому Руслан Абдузарович, как вы нам? Ну, я думаю, что <сф Al Isaac> главное, что мы надеемся, что действительно после ремонта, который закончится и мы надеемся в этом году, который еще не начался, и наши дети придут в обновленный шахматный клуб и заниматься будут. На более высоком уровне. Ну а в первую очередь ремонт э, будет заключаться в том, что... Чему это самое важное для детей, этот ремонт? Нам надо сделать, в первую очередь, конечно, крышу, потому что э, протекает крышу. во многих местах. Вот. Ну и второе такое, которое немаловажно, это э, полы. Полы у нас паркетные, здание очень как бы, старое и... Мы его уже неоднократно ремонтировали, циклевали, покрывали лаком, но это уже не приносит никакого результата. И замена, конечно, будет очень благоприятно сказываться и будет очень красиво. Вот. Ну и туалетные комнаты, как уже говорилось, когда приезжает больше 100 человек, 150 под 200 человек детей, родителей, естественно, два туалета это нереально. Черга да, аж до входа. Очередь да? Очередь постоянная и... Поэтому мы надеемся, что это будет все делать на высоком уровне. Вот. Ну, ремонт планируется у нас начаться, мы надеемся, что будет в мае, уже приступят. Если раньше, то еще лучше. Вот. И... Но планируется до конца року его сделать? Чи... Ну, конечно, хотелось бы раньше, у нас начало очень много года 1 сентября. Сейчас не так далеко уже и до лета, летом как бы каникулы, дети уезжают то бабушкам, то отдыхать и как бы такие такой процесс, что вот именно за летние месяца надо быстрее как бы и больше сделать в э, ремонт. Ну, а уже что останется, тогда уже будем делать, конечно, строители будут делать э, осенью. Знаете, я не перестаю вибывать, что у нас в Маколавии, ну и может у всей Украины просто спортсмены, выдачные спортсмены світового рівня, вони они в каких-то спартанских условиях. У нас якісь там погані спортивні зали, і у нас є видатні боксери, У нас ем, шахової школи, може, не в такому стані, якому хотілося би, і у нас ем, є видатні теж спортсмени. За 25 років п'ять е, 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 міжнародних гросмейстерів, Правильно? Олександр Бортнік, е, сьомий в Європі по бліцу, тобто швидкі шахи. Правильно? Да. Вот да. интересную историю історію почути про этого Александра от, Бортника. Вот как все починалось, Потому что я знаю, что Руслан, этот эм, чемпион просто вырос на ваших очах. Ну, действительно так, Мы, я помню, когда мама привела двух братьев, Колю и Сашу, к нам в школу, то голова Саши или до стола, до стола. Угу и в жизни, да. Ну он уже там переставлял шахматы Васильевич говорит, Ну давай сыграем пару партий, там посмотрим, как ты играешь. И Саша действительно очень хорошо ориентировался на шахматной доске, делал такие неординарные ходы и было видно, что мальчик подает надежды и с него. Это будет... называется талант, правильно? Да, это конечно талант. ему ну, это... года четыре было, по-моему. Да, да, ему было. А 3, ще, ще 3 у нас да, не три года, еще четырех не было. Руслан Петров, а ще уточните, що у семьи не было шахматистів, або ніхто його не навчав там гарно десь. Нет, конечно, шахматистів в семье в нет. У семья живет в е, Александровке село, это Вельничетский район. Значит, и папа вообще далек от шахмат, мама тоже. Просто дети начали в доме были установлены какие-то шахматные программы и Саша заинтересовался, вернее Коля заинтересовался больше, это старший брат, а Саша уже начал подтягиваться под уровень и на данный момент как бы Саша более титулованный, младший брат более титулованный, чем старший брат, хотя титулов хватает и у одного и у другого. И достаточно сказать, что э, Саша чемпион мира до 18 лет по шахматам. Это... У нас в истории такого не было шахматом клубе не вообще. И двукратный чемпион Европы. Ну а Николаев он многократный чемпион области по шахматам. Чемпион Украины. Чемпион Украины, да. Международный мастер, мастер спорта Украины. То есть видно, что талант присутствует действительно. Ну, а еще, и... я чув, что Виталий Сивух в Турции выиграл турнир. І там були теж титуловані росмейстери. Мені цікаво почути, от у Турції я поїхав, так а це моє улюблене питання. я Просто люблю про гроші завжди питати. Давай. Хто спонсує цю поїздку? Ну, шахматный мир так устроен, что гроссмейстеры, тот, кто становится гроссмейстером, то ему оплачивают это организаторы. Ну, как правило, оплачивают организаторы, потому что это был там, частный турнир. И вот организаторы турнира в Турции пригласили для того, чтобы Виталий сыграл не в городе, для того, чтобы там, местные жители, там, дети посмотрели на игру сильного гроссмейстера. А турнир был интересен тем, что ну, Виталий был там самый молодой участник, а в основном это это были такие шахматные ну, легенды, если не сказать ветераны. Вот, Евгения Торы, известный филиппинский гроссмейстер, Суата Талик, и, наверное, я всех уже и не вспомню, но Турнир очень представительный. Ну, Виталий э, здесь где-то за счет молодости, э, за счет э, техники, счета своей сегодняшней, да, проявил себя с лучшей стороны, победил в этом турнире. Ну, в карьере Виталия. И кстати, в, прошлом, в 2015 году э, победа на открытом чемпионате тех же Филиппин. Он, ну, он, стал, чемпионом он стал чемпионом Филиппин. Филиппин. Да. Поэтому это такая очередная победа в его копилку. Вот. Но ну, а что касается, ну, вот я надеюсь, ответил на ваш вопрос касательно денег, то оплачивают организаторы, плюс еще, наверное... Если ты гроссмейстер, естественно, правильно? Если так. ты гроссмейстер, да. Mm -hmm. Если ты шахматист, скажем, мастер или кандидат мастера, то тебе придется за свои деньги oh, так. ездить, mm -hmm. совершенно верно. Mm -hmm. А вот, видите, а мне вот интересно, посчитай от дивіться, а від вас, Руслан, от вас, Дмитрона, наверное, от Бога, насколько все-таки важно отдавать детей на шахи у шахові школи, наскільки это может быть корисно або знадобитися в реальному житті, бо некорисних досвідів их взагалі не існує. Ну вот я пользуюсь моментом скажу, что наша школа принимает детей 1 сентября, у нас начинается учебный год 6 лет. То есть довольно-таки уже большой возраст, если брать, и дети уже хорошо воспринимают обучение, ну, не только шахматы, а вообще восприятие у них развивается бурно в это время. Поэтому мы ждем, мы никому не отказываем, как говорится, ждем с большим нетерпением встречи с новыми учениками в нашей школе. В нашей школе бесплатное обучение, так что, пожалуйста, приходите, мы будем рады всех видеть в конце лета у себя в шахматном клубе. Безкоштовное навчание у школе, где выховывают световых чемпионов. Так. Я нагадаю. Так, добре, а ми ж ем, про що говорили, що буде ремонт грандіозний. Будете а куди ж ремонт. куди ж звертатись потім? Де ну, це, б, конечно в этом году это будет проблематично немножко. Ми сподіваємося, що на допомогу наших образовательных школ будем общаться з директорами по районам, города, чтобы на какой-то первому нам... на... розраховуєте на якісь класи звичайні? Так. А, да. ну, с ним... я працював в школе, у них нема проблем с этим, я думаю, да, все будет в порядке. инвентарь у нас есть, как бы мы обеспечим... Нам нужно некоторое время, да, да пере... Я за все Одессу не скажу, но в тех школах, в которых я працював, еще не класс, то порожние кабинеты, все. Так, ну, я думаю, что мы не, не, оставим нашу школу в беде, как бы, и, детей мы... Учебный процесс будет продолжаться. Да, учебный процесс будет продолжаться, потому что, ну, это наша жизнь, шахматы, поэтому... Мы ее не оставим. Добре, а мы за, за вересень, так говоримо, и за зараз за теж. Зараз мы будем шукати школы, как будем займатись? Ну еще как бы у нас ремонт не приступил, мы я надеюсь этот учебный год мы закончим еще в шахматной школе, потому что э -э -э, ремонт это такое дело, как пришли и сразу все разломали, я думаю, что так не будет будет какой-то этап, какие-то подготовительные работы в процессе этих работ, может быть, мы еще будем и заниматься в школе. И у нас еще календарь существует э, плановый, так сказать. В этом году еще у нас в мае месяце <как> спланирован чемпионат Украины до 10 лет, о котором мы уже говорили, и мы ожидаем приезд 150-200 человек в наш город, Ого. детей, Ого. да, родителей и тренеров. Поэтому, если будет у нас уже в это время проходить ремонт, значит, мы будем вынуждены искать какое-то помещение календарь не отменится и соревнования все равно пройдут будем искать помещение где-то арендовать и, я надеюсь на помощь нашего начальства в лице Всіх начальників. Ну так, да, начальника відділу по физкультуры фізкультури спорту. Ну і самі, звісно, ми не стоїмо на місці, будемо знайдемо, ми, ми виходи з То Тобто зараз хто може посприяти більш коректному проведенню чемпіонатів і навчанню? Перше, школи, які можуть так. надати приміщення, друге, що ще? Ну, ми вот будемо обращаться в. в... Как это? Тут... А вылетело из-за Дело в том, что э, да мы проведем эти турниры на высоком уровне. Дом творчества в люб... на, садовый, о. О, на садовый, на садовый, на так, так, так. Я зразу На я вот туда будем обращаться. И там против, Я тоже так. Да, да, да. Я думаю, что друзей да у шахмат достаточно много, мы mm -hmm. не останемся в одиночестве, а дополняя Руслана Бузаровича, и отвечая на ваш главный вопрос, чем же полезны шахматы для детей? Так. Я все-таки хотел бы вернуться, и нас слушают, возможно, родители, которые сейчас находятся в процессе выбора кружка для ребенка. Шахматы развивают. Большое количество э, навыков, которые полезны в жизни любому человеку. Несмотря на то, станет он большим гроссмейстером, что э, может никому и не надо, знаете. Угу. А вот человеком хорошим стать всегда полезно. Вот шахматы здесь э, большие помощники, такие э, полезные вещи, как креативное мышление как стойкость к поражениям, потому что, знаете, шахматы, как и любой О, спорт, вот все здесь э, так. все-таки приходится проигрывать, хочешь ты того или нет, и будь ты даже великим чемпионом, ты пройдешь через поражение. А если ты начинаешь это делать в малом возрасте и уже э, умеешь преодолеть здесь себя, то в жизни потом тебе это пригодится. Естественное развитие памяти, э, логического мышления, усидчивости, наверное. Ну и одно из самых важных, я уже говорил, критическое мышление. Понимаете, когда ребенок в юном, малом возрасте уже самостоятельно делает ходы и может объяснить взрослому, что нет, именно такой ход лучше, потому что я так это запланировал, то это потом в жизни превращается, я надеюсь, в больших, ну, не знаю, руководителей, начальников. Если вдруг гроссмейстерами не станут, то... Просто станут грибниками то... всего-навсего. Ну, ну, это будет... это другое общество. Чем больше людей, детей будет играть в шахматы, тем, я думаю, лучше будет дела в нашей стране. Слушайте, а спостеряющий за свитом спорта Сергей Шахев, я бачу что конкуренцию складывает в вашем свете больше молоди. Чем можно назвать этот спорт молодых, самых молодых? Потому что уже такие досвідчені там, 30 років, там, по 40-роки шахристов. Вы не можуть складати конкуренцію тем молодым. Чи правда, це, чи ні? Ну, как бы это не бокс, тут возраст не очень сильно так влияет на шахматы. Играют и 80-летние шахматы, и 6-летние, 10-летние дети. Естественно, шахматам все возрасты покорны, как говорится. Но действительно молодеет. Помолодели, да? Да, помолодели шахматы И когда садишься даже э, играть со своими вот воспитанниками, и действительно чувствую что... Рибань, так? Да, и страшно, в том смысле, что проиграешь, страшно. Но к этому надо привыкнуть. Они учатся, они развиваются, их тренеры обучают всем новинкам шахматам которые в мире происходят. А мы, ну вот лично себе могу сказать, что... Мы же уже шахматы, как бы. но ну, мне, например, некогда уже заниматься так плотно, шахматами, как дети занимать. Поэтому, естественно, у них и уровень лучше, и, и мышление посвежее, как говорится. И ну, играют и они. посмотрим получше. на чемпионов мира, да, Магнус Карлсон. Вот, молодой чемпион мира. Э, и чемпионы мира молодеют. Если раньше там э, значит, возраст был под 30, э, 25, 30 лет, то сегодня до 20, уже если ты не гроссмейстер, то вряд ли ты войдешь в мировую элиту. Однако, конечно, есть замечательные примеры в мировых шахматах Шахматного долголетия Шахматного долголетия, когда на высоком уровне играют гроссмейстеры Знаменитый Виктор Кольчной, недавно, правда, ушедший от нас Поэтому, и он играл долго на высочайшем уровне И такие примеры есть Поэтому, действительно, шахматы может быть занятием на всю жизнь Руслан Дотров, еще хочется сказать, что открылась школа «Бортника» Правильно по державним стандартам Руслан скільки там з 6 років беремо Бор, на навчання, правильно. а у школі бортника з 4 років? Правильно? Да, можна обучати дітей. От хороший примір сам Саша грати почав шахмати про специфіку. хочеться от навчання коротко, от послухати від вас, якщо це можна питання розкрити. Як ви цих дітей навчаєте, виховуєте? От саме а і маленьких дітей. 4, 6, 10 роков до нас? Ну, существуют соответствующие программы обучения. Они и написаны. И тренера наши хорошо это знают. Ребенок обучается вначале азам, шахмат, как ходят фигуры. Потом простейшие комбинации. Шахи, мат. Ну, а дальше комбинации уже в 2, в 3 хода. Дебюты, метель изучается, эншпильные позиции. И в конце концов вырастает серьезный шахматист. Хочет он того или нет. Ну, вот, тренерский состав в нашей школе очень как бы силен достаточно сказать что работает три заслуженных тренера украины это очень приличный состав тренерский 12 тренеров разные категории тренерские да ну и школа богата традициями из-за того что действительно ну, обучение проходит на высоком уровне о, дякую. Ну что ж, спасибо, что рассказали, я надеюсь, что ремонт пройдет хорошо, быстро, не как у меня 4 года в квартире. Дай Бог. Ну, надеемся. І до кінця року ми вже будемо у новій шаховій школі. Я нагадаю, що з нами був директор Миколаївської обласної шахової школи Руслан Хам... Хамзін Руслан базарович і Горошенко Дмитро Володимирович, віце-президент Федерації шахів Миколаївської області. Дякую, що прийшли. Дуже радий вас бачити. Спасибо, Вам щасти. При ви мене запрошуєте зараз. Приглашайте напиту. Ми приглашаємо після ремонту. Приходіть у шахмати. Добре, обов'язково так. прийду.